Аускультацию легких проводим справа налево. Пациент дышит через нос обычным дыханием. Вначале выслушивается надключичная область. Пациент делает 2-3 дыхательных движения через нос. Сравниваем симметричные точки. Слева аускультация заканчивается во втором межреберье. Справа выслушиваем ниже и сравниваем вышележащие точки с нижележащими. Аускультация сбоку проводится, пациент закладывает руки за голову, выслушиваем по средним подмышечным линиям, ближе к подмышечной впадине, справа и слева. Сравнительная аускультация сзади, просим пациента наклонить голову вперед и скрестить руки на грудине. Начинаем аускультацию с надлопаточной области. Просим делать дыхательные движения, то есть вдох-выдох через нос в межлопаточном пространстве, затем в подмышечной области.